Ветер. Ветер, как лохматый пес, головой в ладони тычет, в ухо, словно кот мурлычет, мне облизывая нос, хочет дружбы, ласки ждет, в дождь ему так неуютно, потому ежеминутно он к прохожим пристает, то бежит, не чуя ног, неуклюжей, криволапой, с головы срывая шляпу, издает тяжелый вздох. Он до ниточки промок, неприкаянный, бездомный, как дворовый пес огромный, просит ласки, так продрог.